Spoštovani visoki gostje, dragi ruski prijatelji, gospe in gospodje. Letos pozno jeseni bo minilo 100 let od konca Prve svetovne vojne. Današnjo žalno, a vedno tako čudovito slovesnost ob ruski kapelici smemo imeti za začetek svetovnega obeleževanja konca Prve svetovne vojne, ki se bo sklenilo sredi novembra в Парижу. Уважаемые высокие гости, дорогие российские друзья, дамы и господа, в этом году, поздней осенью, исполнится 100 лет со дня окончания Первой мировой войны. Сегодняшнюю мемориальную и, значит, печальную, но, как всегда, прекрасную церемонию русской часовни мы можем считать началом памятных мероприятий, которые будут происходить повсюду в мире в связи с юбилеем окончания Первой мировой войны, договор о котором был заключен в середине ноября в Париже. Ko smo se pred 4 leti spominjali njenega začetka Prve svetovne vojne, so nas spremljali čudni občutki. Nenazadnje smo obeleževali začetek nečesa, kar se je v zgodovini izkazalo za eno najbolj nesmiselnih morij svetovnih razsežnosti, pri čemer seveda smiselne sploh ne obstajajo. Когда 4 года назад мы вспоминали ее начало Первой мировой войны, нас охватывали странные ощущения. Ведь мы вспоминали о начале чего-то такого, что в истории оказалось одним из наиболее бессмысленных кровопролитий мирового охвата. Причем, конечно, осмысленных кровопролитий не бывает в природе. Letos se spominjamo konca tega tragičnega zloma človečnosti. Spominjamo se neskončne sreče in velikanskega upanja, ki sta končno po 4 letih navdušeno odmevala na mesto topovskih granat. В этом году мы отмечаем столетие окончания этого трагического слома человечности. Мы вспоминаем о бесконечном счастье и огромных надеждах, которые с окончанием войны охватили полный энтузиазма мир и заменили собой разрывы снарядов. Toda tudi to obletnico konca Prve svetovne vojne spremljajo na nek način mešani občutki. Vemo, da se človeštvo iz Prve svetovne vojne ni naučilo dovolj, da bi preprečilo drugo, še hujšo, še bolj uničujočo in še bolj nečloveško. To nas upravičeno skrbi in vznemirja. Zastavljamo si najbolj enostavno vprašanje. Ali smo se iz tragedije Prve in Druge svetovne vojne naučili dovolj, da ne bo tretje? Однако этот юбилей окончания Первой мировой войны сопровождают некоторым образом противоречивые чувства. Мы знаем, что человечество не сделало необходимых выводов из первой общемировой трагедии, не смогло таким образом предотвратить вторую, еще более страшную, еще более уничтожительную и противоречащую природе человека. Поэтому мы с озабоченностью ставим перед собой вопрос, а достаточно ли мы сегодня усвоили уроки Первой и Второй мировых войн, чтобы не допустить третьей? Upanje za trajen mir obstaja. Mir je najbolj navdihujoč smisel naših prizadevanj za medsebojno spoštovanje, sodelovanje in mirno reševanje vseh sporov. Prizadevanje za trajen mir je najbolj plemenito stremljenje sodobnega človeštva. Надежда на устойчивый, долговременный мир остается. Мир – это наиболее вдохновляющий смысл всех наших начинаний, имеющих целью взаимное уважение, сотрудничество, мирное разрешение всех споров. Усилия, направленные на сохранение устойчивого мира – это самое благородное стремление современного человечества. Vzdržati se moramo sleherne nestrpnosti in slehernega nasilja. Iskrena prizadevanja za mir zavračajo sleherno nestrpnost in sleherno nasilje verbalno in fizično. Nedavno znašanje nad novinarji, ki smo ga lahko spremljali v teh dneh, je v stvarnem in simbolnem smislu tudi grob poseg v svobodo vseh nas. Skrbi me, da se počasi navajamo na te nevarnosti za sožitje. Na nestrpnost in na nasilje se nikakor ne smemo navaditi. Следует воздержаться от любых форм нетерпимости, от любого насилия. Искренние усилия в пользу мира начинаются именно с отказа от любых форм нетерпимости и насилия, словесного и физического.
Недавно произошедший у нас выпад против журналистов и по сути вещей, и в символическом смысле это грубое посягательство на свободу всех нас. Я озабочен тем, что мы постепенно привыкаем к такого рода эксцессам, к нетерпимости, к насилию мы ни в коем случае не должны привыкнуть. Dragi ruski prijatelji, gospe in gospodje, mir je čas, ki ga moramo izkoristiti za neomajno verovanj, s svojimi ravnanji, presojami in odločitvami moramo dokazati, da prav nobeno od vprašanj, ki nam jih zastavlja naš razvoj, ne postavlja pod vprašanje miru samega. To je dolg, ki ga vračamo žrtvam vseh vojn. In to je odgovornost, ki jo imamo do njihovega spomina in до приходности новых родов. Дорогие российские друзья, дамы и господа, мир – это время, которое мы должны использовать для укрепления непоколебимой веры в этот самый мир. Своими действиями, суждениями, решениями мы должны доказать, что ни один из вопросов, которые возникают перед нами в результате общественного развития, не может поставить под вопрос мир как таковой. Это наш долг, который мы должны возвратить всем жертвам войн, и ответственность, которую мы имеем по отношению к их памяти и к будущему новых поколений. Dobro vem, kako danes to slovesnost doživljajo naši ruski prijatelji. Ob intimni zazrtosti v tragično trpljenje svojih preminulih rojakov so nam hvaležni, da tukaj danes stojimo z njimi. Naši ljudje so z njimi že več kot 100 let. Enako smo čutili Slovenci, na primer, ko smo z našimi italijanski prijatelji predlani odkrili spomenik slovenskim fantom v Doberdobu. In tako smo čutili letos, ko smo z našimi poljskimi in ukrajinskimi prijatelji postavili spomenika slovenskim fantom v Gorlicah in v Lvovu. Z ruskimi oblastmi se pravkar pogovarjamo o postavitvi spomenika slovenskim fantom padlim v prvi svetovni vojni na tleh Ruske federacije. Я прекрасно понимаю, как сегодня воспринимают эту торжественную церемонию наши российские друзья. Они преисполнены глубоких личных чувств, сопереживания своим погибшим здесь соотечественникам. И они признательны нам за то, что мы находимся сегодня здесь и рядом с ними. Это происходит уже более 100 лет. Такие же чувства испытывали и мы, словенцы, когда вместе с нашими итальянскими друзьями в позапрошлом году открыли памятник славянским парням, погибшим в Первую мировую войну в Добердобе. Такие же чувства испытывали мы и в этом году, когда с нашими польскими и украинскими друзьями установили памятник славянским солдатам, погибшим в Галиции и во Львове. С российскими властями мы тоже сейчас ведем переговоры об установке памятника словенцам на территории России. Za konec hočem reči, da miroljubni ljudje vse posod čutimo povezanost in vzajemno hvaležnost. Vojne grozote niso pozabljene, vendar nas zdaj žene naprej odgovornost za mirno in varno prihodnost naših otrok. Sami ne moremo zagotoviti miru, skupaj pa ga lahko. И в конце я хотела бы сказать, что все мы, люди, стремящиеся сохранить мир, чувствуем взаимную связь и взаимную благодарность. Ужасы войны не забыты, но сегодня нас ведет вперед ответственность за мирное и безопасное будущее наших детей. Одни мы не сможем обеспечить сохранение мира. Мы можем обеспечить его сохранение только все вместе. Čisto za konec pomislimo za trenutek. Ko je čas vojne, vsak dan ljudje sanjamo o miru. Ko je čas miru, pozabimo sploh razmišljati o njem. Ne zamudimo torej tudi te priložnosti ob koncu Prve svetovne vojne, da se zavemo o naše soodvisnosti za varnost in mir in vzajemnosti pri vsakodnevnem trudu zanj. И в конце концов я хотела бы призвать всех на минуту задуматься о том, что во времена войн люди каждую секунду мечтают о мире. Во времена мира мы вообще забываем думать о нем. И надо использовать такую возможность, как юбилей окончания Первой мировой войны, чтобы осознать нашу взаимозависимость в обеспечении безопасности и мира, осознать необходимость ежечасных совместных усилий, чтобы его сохранить.
Vsem želim zelo doživeto praznovanje tega slovensko-ruskega prijateljstva. Hvala za vašo pozornost. Kot prvi bo venec položil njegova ekscelenca, predsednik Republike Slovenije, Borut Pahor. Первым возложителем предоставляется право его превосходительству президенту Республики Словении Боруту Пахору. Zdaj vabim vodjo delegacije Ruske federacije, ministra za digitalni razvoj, zveze in množične komunikacije Ruske federacije Konstantina Noskova. Право возложения венка передается министру цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации господину Константину Юрьевичу Носкову. Zdaj bo venec položila viceguvernerka Sankt Peterburga, gospa Ana Mitjanina. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Слышит и помилуй, просим. И здесь был бы сегодня премьер-министр, если бы много раз с вами будем встречаться. Должны только подождать, когда у нас